Я хочу оставаться скромным, но ваши парни слишком много говорят. И знаете, что интересно? Я понимаю, какой безумной мощью обладает пиар-машина UFC. В начале года он стучит как цыпленок, в конце года он бьется за титул. Безумие. И вы ведь знаете, что это правда. Это не трэш-токинг. Слушайте, ирландцев всего 6 миллионов. В России 150 миллионов. Я хочу драться с вашим цыпленком, потому что это самый простой бой в легком весе. Все это дал мне Всевышний. Слушай, Джо, ты один из лучших аналитиков, ты знаешь о ММА все. Скажи, заслуживаю ли я титульного боя? Пожалуйста, скажи. Я думаю, ты точно его заслуживаешь. Вот так, давайте с вашим цыпленком. Поздравляю с этим прекрасным выступлением.